Вот если вот так коленвал чуть-чуть шатать вверх-вниз, то такой звук. Вращается он свободно. Никаких вроде бы нету этих самых. То есть вот только когда его продольно шатаешь, тут вот никакого люфта нету. То есть если вверх-вниз дергаешь, поршень, люфта нет. Если так крутить, особо никаких стуков нет, легко вращается. Но когда заводишь, то вращается свободно. Когда заводишь, какие-то дикий шум и грохот. Откуда-то как будто из подшипников. Заводится легко, обороты набирает.